Усім рідко випадає удача зустрітися та поговорити з людиною про головне: не розмовляти про те, що цікаво іншим, а тихо поговорити про те, що по-справжньому важливо, та так потаємно для тебе. До нашої студії завітав чудовий чоловік з цікавою історією життя, поет Олександр Гордієнко. Та вже більше ми дізнаємося далі. у Програмі Мій вибір в студії для вас працює я, Марина Мовчан, і ми розпочинаємо. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер, Мариночка. Я очень рада, что вы нашли время и пришли ко мне на передачу. Давайте будем с вами знакомиться. Расскажите немного о себе и о своей жизни. Ну, будем говорить родом, я с Полтавской области. Хотя всю жизнь, в принципе, прожил и живу сейчас, и надеюсь долго жить, начать радовать своих внуков и правнуков на этой славной, на московской земле. После окончания школы закончил Днепетровский строительный институт, написал рапорт, пошел служить в вооруженные силы. Вот. Ну, судьба закинула в Семипалатинск, Казахстан, на ядерный полигон. Практически каждые 24 сутки было испытание ядерного устройства, был, служил командиром, в качестве командира взвода, то есть было довольно интересно. Ну, после демобилизации поступил на службу в органы внутренних дел. Служил э, начальником межрайонного отдела госслужбы охраны, э, подполковник милиции. Ну сейчас уже понятно, что в отставке. Пусть вот. сразу же поступил на работу значит, нас, на наш славный, на московский трудный завод. Вот. И где, уже, слава богу, вот в ноябре было 15 лет, как я там проработал. Вроде как вчера пришел, но на жизнь летит счастье или несчастье, наверное, к счастью. Вот. То есть, значит, ну, что касается, ну и сейчас работаю там же начальником охраны на этом заводе. Что касается стихов, в принципе, это... Стихами я... стихи я начал писать еще в школьные годы, где-то в 8-9 классе, как и, все, как и все мы в это время влюблялись. Ну, бывает, и сейчас влюбляемся, потому что мы все всегда молодые, правильно? Вот. В принципе, писал стихи, но потом поступил, когда учиться в строительный институт, вы понимаете, это технический вуз, по всему там было немножко недостихов стихов. И такой был 40-летний перерыв. И после некоторых обстоятельств, кажется, я опять сел за, за ручку, за карандаш и начал потихоньку писать стихи. Вот таким образом издал вот такую вот книгу вот, Сборник стихов, красивый. Ну, а почитайте. расскажите, в каком жанре ваши стихи? Ну, жанр, как бы, ну, во-первых, что-то как пишется стих. Стих, то, что мысль приходит, это каждый, я не думаю. Но ну, у меня так, я думаю, у всех так. Приходит мысль, приходит ну, надо быть немножко философом, чтобы видеть как бы нашу жизнь в разных измерениях, не только там в тройном или там в другом многократном а многократном измерении. то есть видеть все хорошее, добрые, недобрые, конечно в основном замечать только веселые, удачные, надежные, то что помогает нам жить, то что помогает жить на семье, работать, процветать. Господа на этой земле, что дал нам такую прекрасную жизнь. Расскажите, какой у вас был самый первый стих? Ну, первый стих, как и я уже сказал, что все в таком возрасте, в юном, школьники там, и, второе, и позже, и раньше, так кажется, ну, позже, значит, влюблялись, был влюблен и я, и, соответственно, писал вместо записки только в стихах. Так, так бы. Девчатам нравилось, мне тоже. Ну, а что еще нужно? Александр, расскажите, сколько насчитывается в вашем произведении или сборнике уже стихов, или даже не только в сборнике? Ну, если честно сказать, я их не считал. Те, которые раньше писал, как бы ушли уже с, с теми девчатами, яким я давал читать. Вот. Ну, а сейчас, как бы, ну, может быть, около 200. Ну, так, или в сборнике, и не в сборнике. Вот, вот так, где-то так. Вы рассказывали, что в молодости писали стихи девочкам, посвящали. Как они реагировали на это? То есть есть, которые пишут обычные записочки в детстве, а есть, которые стихи. Наверное, это было более эффектно. Конечно. В принципе, как я уже сказал, и как вы все, все со мной согласны, что все мы в юности, в юности, в молодости влюблялись. И слава Богу, после этих влюбляний, как говорится, начинаются, рождаются прекрасные семьи. Вот. Ну, и я тоже писал э, как бы, записки девчатам не в прозе, а в стихах. Им это очень нравилось. Ну, и мне тоже. А пробовали вы писать не, не только стихи, а, допустим, рассказы какие-то или даже романы? Было ли вас такое? Значит, я писал, э, басни писал. Э, ну, играл на гитаре, как все мальчишки, кажется, на семиструнке. И под эту гитару тоже как бы писал песни. Бас, а, ну, это опять-таки к стихам, а... Проза, басни, ну, такие как бы, небольшие рассказы о природе. То есть конкретно брал я вообще-то сам породу с малых лет. Я охотник и рыбак, и по сей день, по всему видя эту природу, как бы, всегда рождаются какие-то мысли, которые хочется положить на бумагу. Вот я их и писал, но, к сожалению, где-то не ушли. С баснями у вас не очень получилось, зато хорошо вижу, получилось со стихами. Есть не, боль, басни были такой. красивые. Ну, я их просто ушли. Я имею в виду, я не знаю, я их не запоминаю, не запомню. Вот просто а стихи. Это я уже начал писать вот, буквально три года назад. Александр, я сейчас предлагаю сделать нам небольшую паузу и посмотреть сюжет, который приготовили мои коллеги. Гість нашої передачі Олександр Іванович Гордієнко народився в козацькій родині, яка веде свій початок з часів Запорізької січі. Його батько був кадровим військовим, матуся вчителем української мови та літератури. Завдяки їй Олександр прекрасно навчався в старших класах. Свій життєвий шлях він обрав самостійно. Відразу після школи вступив до Дніпропетровського інженерно-будівельного інституту на факультет промислове будівництво. Після закінчення навчання Олександр Іван. Новець служив на посаді командира взводу на самий Палатинському полігоні. Деякий період працював в ремонтно будівельному управлінні та вже згодом почав працювати начальником новомосковського міжрайонного відділу Державної служби охорони. Цей мужній чоловік полюбляє полювати, рибалити, а найбільше поезію. Ще будучи юним хлопчиськом, відкрив у собі поетичний дар. Його вірші здебільшого про природу, традиції, свята та важливі події в країні. Найчастіше. Його надихають близькі та дорогі йому люди: батьки, дружина, сини та друзі. Саме рідним поет неодноразово присвячував вірші. В душі обдаровано та такого мужнього чоловіка Олександра Івановича глибоко живе усвідомлення своєї приналежності до козацького роду, що теж виражено в написаних ним рядках. Вірші народжуються, коли душа болить або співає від радості, коли людина живе повноцінним життям, сміється або сумує. або веселиться. Саме так висловлюється Олександр про свою творчість. Я вам ранее задавала вопрос, в каком жанре вы предпочитаете писать стихи. Расскажите, какой жанр вам более близок? Ну, жанр э, стиха, э, в принципе, о чем писать, подсказывает душа, подсказывает, подсказывает сердце. Вот, когда я, человек видит, когда я вижу какие-то сцены, какие каких-то людей, какие-то действия, это понуждает меня как бы все это сложить в стих, в красивый стих, чтобы это понравилось прежде всего. Это нравится очень мне, я сам люблю читать стихи. Вот. Ну и естественно окружающим, потому что что такое стихотворение? Стихотворение пишется для людей для окружающих. И если, прочитав его, человек становится добрее, мудрее, лучше, красивее, счастливее, это значит, не было написано не зря. А всегда ли нужно вдохновение или, может, какая-то музыка должна прийти? Честно сказать, нужно вдохновение. Вот я иногда вспоминаю Высоцкого, вы знаете, из истории, как он иногда писал свои песни прямо в каком-то кафе там или в где-то где -то, где -то он был, или в театре, где он был, он буквально рвал там кусочек салфетки, чтобы быстро свои мысли записать. Вот такой бывает и у меня хотя бы есть всегда какой-то там кусок кусочек где-то блокнот или что-нибудь, где я хотя бы тезис, ну, хоть две строчки запишу. А потом как бы я это развиваю и таким образом пишу. Но вдохновение должно быть обязательно. Просто так или где-то что-то мы там рассердились, или там поругались, или так после этого сесть писать, ничего не выйдет. Или выйдет это не стихотворение, это просто будет работа для работы. А стихотворение – это часть души. А бывало ли у вас такое, что вы начали писать стих и просто оборвалось все, вот пропало? Либо настроение, либо столкновение? Бывало. Вдохновение? Бывало, но, как говорится, меня воспитывала мама. А когда когда я еще сказал, что я еще в школе начал писать стихи, она была у меня классным руководителем, и была преподавателем украинского языка и литературы, Ольга Прокофьевна. Так она говорила: "Сегодня, Александр, или Саша, ты ты сегодня спать не ляжешь, пока два-четыре стихи не напишешь". И вот я писал. Вот потом уже и шел там или гулять, или как-то там, или куда-то до девчат, и дальше. То есть было такое. Почему я и сейчас, как бы, ну, как бы этот момент приходит человеку, это вдохновение, правильно вы говорите. И тогда открываешь и пошел. Стихотворение, если где-то было оборвано, значит, ты его заканчиваешь. Ну, конечно, какое-то время надо, чтобы стихотворение это обрамить, где-то что-то убрать лишнее, где-то что-то Наш украинская мова и русский язык очень многогранный, всяких там отклонений, преклонений очень много, но ну, стихотворение должно быть красиво. Всегда нужно много на работы, работы, да, над Обязательно. Просто так. А какой стих вы считаете более удачным и почему? Ну, я уже сказал, что я скажу всем, что я очень благодарен за то, что мне дали жизнь, мои родители, Оля Прокофина и Иван Петрович. Тем более я сказал, что мама у меня была классным руководителем, практически вела меня до самого выпускного вечера. И научила меня всему. И благодаря ей я стал таким, каким стал. Я достиг, как говорится, того, чего я достиг. Я очень ей благодарен. Посему одно из моих самых лучших стихотворений я написал, называется на «Руки, посвященные моим родителям, моим батькам, Ользе Прокопьевне и Ивану Петровичу. Можу, могу я его прочитать? Конечно, я бы с удовольствием послушала. Я думаю, нашему зрителю будет тоже очень интересно послушать. Я прочитаю одно, ну, будем говорить, самое лучшее мое, мое стихотворение стихотворение, по всему, почему оно э, присвячено моим батькам, Ользе Прокопьевне и Ивану Петровичу. Называется «Руки». Найкращі руки ті що, пах, ті, що пахнуть хлібом, найкращі руки ті, що в мозолях, найкращі руки ті, що держать кріпко мале дитя на маманих грудях. Ми добре пам'ятаємо, як в дитинстві нас підкидали високо у гору і пригортали ніжно, і до себе тисли долоні батька, сильні, як ніколи. Ми підростали швидко з кожним днем, думки, бажання та тіла рослині в року, раділи успіху і знали наперед. Що плечі батька захистять широкі, злетіли в вирій помисли, думки, життя, мов водоспад, що стрімко лється, але як хочеться припасти до руки тієї, що завжди матуся зветься. Пройшли роки, і нам за п'ятдесят було всього і сонце, і сполохи, заграви. А ми все йдемо вперед, і хай нас захистять, ті руки, що в дитинстві нас тримали. Александр Иванович, хочу сказать, что очень красивый, чувствительный и нежный стих. Действительно, про родителей так мало кто может сказать и отзываться, как и Вы. А Скажите, много ли у Вас таких есть стихов, которые посвящены либо родителям, либо каким-то своим близким? Ну, в принципе, у меня, будем говорить, я посвящал стихи и, и своей супруге не один стих, Людмиле. Я ее очень люблю. Вот, и здесь буквально там много стихов Значит, я посвятил стихи, написал, они есть в этом сборнике, своим сынам, я, Александру и Олегу, вот, ну, так что, в принципе, всех, обо всех родных я написал все это постарался им посвятить стихи, которые также есть в этом сборнике. Всегда ли ваши родные поддерживают вас в ваших начинаниях, в ваших стихах? Ну, обязательно всегда спрашивают, а что ты опять что-нибудь написал свеженькое или нет. Ну, я говорю, там, работаю или не так или шутя говорю, давайте тему. Хотя тема, я, конечно, сам себе, сами приходят темы, потому что их дает жизнь. А писать стихи нужно быть в гордом одиночестве сидеть или не обязательно должна быть тишина вокруг? Тишина вокруг. Должен быть отключен и мобильный телефон, и все остальное. И надо выбрать время, а такое время только вечером. Потому что в дневное время, когда, ты, когда я работаю, то понятно, что телефон через каждый там очень часто звучит, люди и все остальное, то есть это все отвлекает. То есть надо писать, чтобы нормально сидеть, спокойно, чтобы ты только сам был, и твои стихи. То есть мысли должны быть полностью погружены в Только так, иначе стиха не получится. А вы как писатель должны замечать и других также писателей. И есть ли у вас такой писатель или, возможно, писательница, на которых бы вы смотрели или слушали с большим удивлением, с восхищением ну, каким-то? Ну, вы знаете, я вот в последнее время вот буквально написал там ряд стихов на нашей прекрасной украинской муви. Вот, но что меня потолкнуло, я уже в какой-раз взял сборник стихов Тараса Григорьевича Шевченко, и вот э, это прекраснейший поэт, э, прекрасный человек, и вот э, как бы. Когда я прочитал, вот хочется хочется что-то продолжить. Ну, только, естественно, написать уже то, что сейчас, события нынешнего дня, события, там те, что прошли, были вчера, сегодня, что будут завтра, опять же, что ты думаешь об этом, ну, как бы все это я пишу в стихах. То есть вот таким образом на меня действуют, или как сказать, стихи. Стихи всегда действуют. Хорошее слово всегда нужно слышать и слушать, и говорить. Тогда все будет прекрасно. А если у вас какой-нибудь там кредо какое-то или нет, или какая-то кратная какая фраза поддерживающая такая? Ну, кредо одно – делай побольше добра, э, бросай побольше добра в свет, и оно к тебе вернется стократно. Так должен делать каждый человек. Мне кажется, Верный это верно. Взгляд. Спасибо. А, Александр Иванович, а я хотела бы вас еще попросить что-то пожелать нашим телезрителям. Э, уважаемые телезрители, значит. Э, Наша жизнь особенно сейчас очень сложная, но тем не менее я желаю вам всегда оставайтесь людьми. в самых плохих ситуациях, в самых тяжелых. всегда оставайтесь людьми. и старайтесь со всего со всех как бы обстоятельств выбирать только хорошие, только лучшие и в свою душу укладывайте только добро, потому что вы знаете, что чем больше вы вложите в себя, добра, тем больше вы это добра отдадите другим. А это уже хорошо. Это значит, жизнь проходит нельзя. И будьте счастливы. Александр Иванович, вам огромное спасибо, что пришли к нам в студию за такие прекрасные советы, за то, что рассказали о своей удивительно интересной жизни, потому что она действительно у вас очень интересная, вы пришли через многое. А я вам желаю не останавливаться на достигнутом, потому что всегда есть к чему стремиться. И творческих успехов вам! Спасибо, що марічка, Спасибо, що пригласили мене. Спасибо. Спасибо. Я очень рад, що є такі люди, котрі замічають округ, все хороше. А то вам. Спасибо. Спасибо. Ось скільки повчального та цікавого про себе та своє захоплення розповів нам Олександр. Гадаємо, якщо б у нашому місті було більше б таких тановитих та світлим серцем людей, як наш сьогоднішній гість, той світ був би кращим та добрішим. Програма мій вибір надійшла до свого завершення. Для вас працювала Марина Мовчан. До зустрічі.